Утро понедельника. Всем привет. История с водой у нас продолжается. Воды нет. Воду давали в субботу, в воскресенье. В субботу ничего, такой напор был. Я успела постираться. Вчера так по чуть-чуть бежала водичка. Что успела, то помыла. Наггетсы жарила вчера вечером. Уже сковородку. Нечем было помыть, но немножко набрала. Посуда тоже ждет своего часа. Думаю, может быть, дадут. Кстати, собрала стол. Потому что проще собрать стол, чем собирать диван. Я тут его собирала последний раз, выпал из пазов, еле вставила на место. Неудобно, ни полы помыть, ничего. Поэтому, готовки сильно большой такой не будет. Хватит мне пока этого стола. Надо же алычу показать. Но это скинула очень много. Прямо жалко. Но она все равно усыпанная вся. Но тем не менее, вон сколько поскидывала. Это единственная, которая столько много скинула. Пока еще время есть перед работой. Пойду пролью 2 грядки. Вчера не успела полить. Не хватило воды, вот добирала вчера в емкость. Так-то, в принципе, все пролила. Заодно посмотрю, что там у нас в огороде. Так, слива. Слегка так пообсыпалась. Поскидывала. Но ее немного в этом году, не знаю. В принципе, нормально. На этой сливе мало. Я тоже посбрасывала немножко. Инжирчик вчера полила. Ежевику хорошо вот эти вот кусты пролила. Тут инжир. Что такое, Макс? Что? В стойку встал. Ну, грушу я уже показывала. Держится молодцом. Молодец. Клубнику вчера пролила тоже. Ай, вот как, вот как. Потом домой пойдешь. Красавчик. Грядка перцев у меня осталась не пролита. И грядка помидор. Последнюю-то я пролила, когда укрывной слетел. Сейчас вот эти вот 2 пролью. Но уже не буду рыхлить. Вот эти вчера томаты прорыхлила, полила. Тоже пообломала тут малость. Но в основном пока нормально. Сказали, можно не затенять пока. Нет такой жары. Выдержит до Костиного приезда. Ну, будет сильное пекло. Натяну пока сетку. Надо их уже подвязывать. Скорее всего, леской вот так вот тут поверху натяну под дугом. И к леске уже привяжу. Можно уже эту поднять. Не знаю, поднимать, не поднимать. Будет ветер, не будет. Показывала огурчик. Ой, хотела сказать, вроде ничего такой. Нет, все равно. Тоже надо рыхлить. Так. Вишенку вчера попробовала. Такая вишня вкусная, крупная. Вот это вот карликовая какая-то. Тоже вкусная, но она помельче и с кислинкой. Созревает. Дня через 2 уже надо будет готовить с нее что-то. Черешню я всю съела. Немного было, но я так хорошо от души несколько раз поела. В прошлом году-то мы с Костей только попробовали.
Там плюс-минус по 10 штучек на каждой висело. В этом году я хорошо, но до верхушек не достала. Там, думаю, наверное, птичкам досталось. Вот про эту вишню я говорила. Про эту вишню. Крупная, вкусная, сладкая такая. Ее много. Вот черешня поздняя. Пока еще дозревает. И вот это поздняя. Что за сорта? Не помню. Надо уже, наверное, виноград проливать. Костя говорит, иди посмотри, цветет, не цветет. При таком ветре. До этого я снимала, она еще не цвела. А здесь вчера пошла, я говорю, Костя. Она, говорю, по-моему, уже и отцвела так быстро. Сынковать. Попробовала вчера привязать. Ветер все колыхает. Ничего мне не получилось с этим степлером. Вот еще вишня. А вот эту я не видела, не пробовала. Надо попробовать. Тоже уже созрела. Тоже сладкая. Вкусная. Ну, ореху ничего не будет. Даже вглядываться не буду. Есть там что нету. Картошку вчера маленько пополола. Наш урожай картошки. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кустиков. В остальных рядах нету ничего. Прошлась, посмотрела. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, еще хотела глянуть яблочки. Все никак не могу туда добраться. Что там с яблочками? А, еще персик хотела глянуть. Сейчас. Тут нет плодов. А тут есть. Вот. Маленечко тут упала. О, какие уже. Ух. Чемпион, по-моему, если не изменяет память. Это моя Рачив в прошлом году высадили. Тоже плодов на ней в этом году нету. Что-то это тоже без плодов. Нету. И на этой тоже нету. Угу. Так, это или персик, или нектарин. Пока без плодов. Так, абрикосик. Одна штучка валяется. Но немного плодов. Первый год он у нас, по-моему, заплодоносил. Маленечко есть. Здесь не вижу, чтобы валялось что-то. И на дереве не вижу ничего. Нету. Это вообще не пойми чего. Есть плоды. Но это, кажется, жерделия. Так, персик хочу показать. Это, по-моему, шарафуга. Тоже плодов нету. Яблонька. Наверху. Видно вам, нет? Яблочки. Там наверху.
вот это усыпанное. Но они такие летние, ранние. Тут Костя пообрезал. Наверное, нету ничего. Нету. Ну и персик. Тоже широфуга. Ой, висит. Висит одна штука. Выдержала. Одна висела, одна и висит. Ничего не вижу, чтобы попадала. Нету. Здесь немножко попадало. Но в целом висят. В целом висят. Хватит нам в этом году попробовать с Костей. Но уже ничего не закатаешь, ничего не сделаешь. Так покушать хватит. И вот здесь он, поёсенькие мои, держатся. Держатся. Так, ну все. Я сейчас быстренько пролью. И буду уже на работу собираться. А то у меня время поджимает. Томаты, это же не перцы. Надо им торцы оставить открытые, чтобы все хорошо продувалось. Тем более на цвету уже с бутончиками. Это вторая грядка, которую вчера пролила. Тоже оставила торцы. Сейчас открыла все. Тут у меня один ветром сломала томатик. Так стоят. Тоже же с бутончиками. Вот плохо в огороде. Бросаю телефон, где попало. Сейчас сходила за телефоном заснять вам грядочки. Вьюн ползет, заполоняет все. Убирала опять вьюн. Пролила. Сейчас буду закрывать. Черный сверчок меня тут смущает. Столько его много в этом году. Мне кажется, это он в прошлом году мне объедал все листья. Вот как с ним бороться? Если кто-то знает, подсказывайте. Есть какое-то средство от этих сверчков. Черные, небольшие такие. И томаты. Томаты посынковала. Убрала листья, которые на земле лежали совсем. Все, уже некоторые на цвету с бутончиками. Ой, господи, что снимаю? Не вижу. Иногда так идешь, телефон смотришь, и вокруг ничего не видишь, что творится. Это как было вот с этим порывистым ветром. Иду, снимаю виноград. Голову поднимаешь, полера лежит. Так и здесь. Не видно, что в камере снимаю. Тоже зарастает все травой. Ирина Сканиловская мне пишет: Оксана, а зачем ты полишь? Как в Сибири, здесь так нельзя. Что у тебя все как выжженное поле? Это юг. Здесь должна быть трава, должна затенять. Ну, убрала пока только вьюн, потому что он заполоняет все, он задавит. Ну, а там как? Все равно буду рыхлить, трава уберется. Как бы то ни было. Надо замульчировать. Ну, а что, вот мульча лежит, а вьюн все равно с ней. Ну, все равно прорывается трава. Хоть не столько много, но есть. Так, ну все, грядочки полила, все. Сейчас закрываю и на работу. Вроде потихонечку бежит вода, но я уже успела накипятить, помыть голову. Но помыла сейчас посуду, которая у меня оставалась. Приготовила в духовке, достала своих запасиков рулетики, что я делала в заморозку с сыром и с беконом. Сейчас покажу вам. Прям замороженные поставила в духовку. Правда, фольгой накрывала сверху. Сейчас убрала фольгу, чтобы подрумянились. Все, пока собиралась, они приготовились. Здесь у меня наггетсы. Это я вчера вечером жарила. Думаю, надо что-то на работу брать. Пожарила наггетсы себе. Ну, а это на завтра, потому что приеду уже поздно. Готовить будет некогда. Вот как выручают все-таки такие вещи. Уже не раз убеждаюсь,
Надо еще будет что-то поделать. Ну, а я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. До скорых встреч.